есть теперь валюта. Да ну ее в болото. Всем улыбайся туда. А мне хватать, а мне сажать, а мне стрелять охота. Снова туда, где рынок гудит, снова туда, где кругом дефицит. Каждый второй рэкетир там и вор. Кооператор ты, как каскадер, со смертью играешь, смелый дерзок твой труд. Все вымогают, матерят и клянут. Каждый унизит здесь тебя норовит. Каждый шипит, обнаглел паразит. Да, я рвач паразит, так что же? Ваш госплан дать товар не может. Как они от меня далеки, далеки. Те, кто сами едят пайки. Закончен день, закрылся рынок до рассвета. Такси, как птица, со мной мчится. Приятным звоном в кошельке звенят монеты. Но боль в затылке, и меркнет свет. И кошелька в моем кармане нет. Меня швыряют рэкетиры в кювет. В ночном тумане исчезает их след. Лежу в грязи я, боль свою затая. Так жить в России судьба моя. Могут быть утайки. Я вам клянусь, что я не вру. И вы, мои несчастные хозяйки, мои прекрасные хозяйки, напрасно ищите икру. Не стойте, отойдите, не выбросят заказ. Я говорил вам, не ищите. Я говорю вам, не взыщите, изобилье не для нас. Конфеты, галеты, котлеты, лангеты, паштеты. Сегодня все это по распределителям где-то. Зато в изобилии есть у нас всякие сметы. Анкеты, запреты, советы, портреты. Билеты. Вся жизнь наша ими, как солнцем июньским, согрета. Еще пару лет, и клянусь, наша песенка спета.
Умру от депутатика. Вот это точно не формал. За всех наш товарищ Сантюков на мини-клубе так орал. Ну а вот тот похож, ты глянь, хоть раз с дивана пристань. Нет-нет, ты глянь, как лепит, глянь, как Ельцин, Вань. Ты лучше, Зин, не трогай Ельцина. Какой не есть, а он за нас. Ему ж не грош в базарный день цена, и он в обиду нас не даст. Он, говорят, недавно, Зин, зашел в Нью-Йорке в магазин и там открыл в отделе вин, что прячут джин. Ой, Вань, гляди, Михаил Сергеевич руками машет, как чумак. И вроде говорит умеючи, да не поймешь его никак. Ты тоже мог бы так, Иван, когда бы был порежь пьян и не дымил, как наркоман. Ты че, Иван? Ты, Зин, от гласности сдвигаешься. Но как тут, Зин, не поддавать? Домой тверезым появляешься, а ты с Лукьяновым опять. От болтовни, от этой, Зин, мы точно будем пить бензин. Зайди в любой ты магазин, ведь пусто, Зин. Ой, Ваня, гляди, голосование. Вчера вопрос-то не прошел. У них на прошлом заседании какой-то кворум не пришел. И ты всегда такой, Иван, то пристаешь, как бусурман. А как скажу, давай, Иван, так ты в чулан.